И Господь показал, чтобы сегодня мы говорили о взывании крови Иисуса. Em questão especial, a diferença entre aspersão e derramamento do sangue. И также поговорить о разнице между краплением и излитием крови или излиянием крови. O objetivo, meus irmãos, é trazer maior entendimento sobre a necessidade do clamor constante na vida da igreja. И цель этого послания в том, чтобы донести необходимость постоянного взывания крови Иисуса церковью. Pode, por favor, Pavel, o texto aí, 1 Pedro, capítulo 1, verso 2. Мы прочитаем с вами сейчас 1 Петра, 1 глава, 2 стих. Давайте прочитаем. «Избранным по предведению Бога Отца при освящении от Духа к послушанию и окроплению крови Иисуса Христа. Благодать вам и мир да умножится. Аминь». Amém. Glória a Deus. Meus amados irmãos, no projeto de salvação, existem dois elementos muito importantes. И в проекте спасения есть два очень важных элемента. E esses dois elementos estão presentes em toda a palavra. И эти два элемента, они присутствуют во всем слове. O sangue, que é como se fosse um fio de escarlata que passa por toda a palavra, o sangue de Jesus. Первое – это кровь, как алая нить, которая проходит через все слово. E o cordeiro. И агнец. O cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Агнец, который берет на себя грех мира. Então, no Velho Testamento, nós vemos ali a questão dessa ênfase, quando ali Adão, uma vítima foi morta ali no Éden por causa do pecado, e ali eles puderam se vestir, porque eles estavam nus. И в Ветхом Завете мы видим с вами, вот этот момент был отмечен еще в Эдемском саду, когда животное умерло для того, чтобы Адам и Ева были одеты в одежду, их нагота была покрыта. Amém. Abel, ele ofereceu um sacrifício que agradou a Deus. Авель также в Ветхом Завете, он принес жертву, которая была принята Богом. Abraão, a palavra diz, o próprio Senhor Jesus viu, Abraão viu o meu dia e se alegrou. И Господь Иисус говорил также Аврааму, что Авраам видел меня, мой день, и возрадовался. Porque Deus proveu ali para ele o cordeiro ali para morrer no lugar do filho de Abraão. Потому что Бог предусмотрел в тот момент агнца для того, чтобы он умер вместо сына Авраама, Исаака. Que dia glorioso, né, irmãos, para o servo de Deus. И какой славный день для слуги Божьего. Moisés também, no Velho Testamento, Moisés ele teve a experiência do cordeiro pascal ali na saída do Egito. Также Моисей в Ветхом Завете в Египте имел этот опыт с пасхальным агнцем, прежде чем выйти из Египта. Meus amados, então o sacrifício, esse sacrifício, esse sangue, aponta ele para o sacrifício de Jesus por nós na cruz. То есть эта жертва, эта кровь, она указывает на жертву Господа Иисуса на кресте за нас. Por exemplo, lá no Velho Testamento, em Levítico, tem ali os tipos de sacrifício. Do capítulo 1 ao 6 de Levítico, são vários sacrifícios, tipos de sacrifício. И в книге Левит с 1 по 6 главы мы можем читать с вами о разных жертвах, которые описаны там. O sacrifício pelo pecado, жертва за грех, o sacrifício pela culpa, жертва за вину или жертва повинности, sacrifício em holocausto, жертва всесожжения e o sacrifício pacífico. и мирная жертва. Meus amados, no Novo Testamento, então, Jesus, tudo ali como sombra do Novo Testamento, daquilo que iria acontecer, tudo uma profecia.
И Ветхий Завет это является пророчеством или как тень того, что должно было произойти в Новом Завете. No Novo Testamento, Jesus, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. И в Новом Завете уже есть Господь Иисус, который есть Агнец, берущий на себя грех мира. Em Apocalipse fala que Jesus foi o Cordeiro que foi morto antes da fundação do mundo. И также мы с вами читаем в Откровении, что Иисус это был Агнец, который умер прежде создания мира. E hoje, meus amados irmãos, como acontece hoje a respeito da salvação? И что происходит сегодня в отношении спасения? Hoje, a ênfase do Senhor, a salvação, é uma operação contínua do Espírito Santo nas nossas vidas. Спасение – это постоянное действие Духа Святого в наших жизнях. Sem essa operação do Espírito Santo, nós não temos como servir ao Senhor, como andar no caminho. Без этого действия Духа Святого мы не можем идти по пути спасения и не можем служить Господу. Jesus ele falou para os discípulos: Eu não vos deixarei órfãos, eu vou enviar o meu Espírito. Иисус говорил ученикам, что «Я не оставлю вас сиротами, но пошлю вам Духа Святого, Утешителя». E vou voltar para vós para levar para onde eu vou. И потом вернусь, чтобы забрать вас туда, где я буду. Amém. E nesse texto que nós lemos, 1 Pedro 1:2, ele fala do projeto da salvação, da Trindade no projeto da salvação. И в тексте, который мы с вами прочитали, говорится о проекте спасения, о Троице в этом проекте. A primeira parte é a eleição. Deus Pai nos elegeu antes que tudo fosse formado, o Senhor já nos escolheu. Первая часть говорит об избрании. Бог Отец избрал нас прежде всего, что было создано Богом еще. Cada irmão aqui das igrejas de Samarcande, Kiev, cada irmão, cada irmã, cada criança, todos nós fomos escolhidos por Deus antes de tudo acontecer. Каждый брат и сестра, каждый ребенок в церкви Самарканда, Киева, каждый из нас был избран еще прежде всего, что было создано, сделано Господом. Nós estamos aqui, irmãos, porque o Senhor nos escolheu e nos amou antes de tudo. И мы здесь находимся, потому что Господь избрал и возлюбил нас прежде еще всех вещей. Então a eleição é do Pai. Итак, избрание, оно от Отца. O chamado é o Filho que um dia nos chamou, o Senhor Jesus. Призвание – это Сын. Однажды нас Господь Иисус призвал. Assim como o Senhor Jesus chamou João, Tiago, Mateus, ele chamou a cada um de nós também. Так же, как и Иисус однажды призвал Матфея, Якова, Иоанна, и также Иисус и нас призвал. Eu fui chamado quando eu tinha 26 anos. Я был призван, когда мне было 26 лет. Por exemplo, só um exemplo, irmãos. O Pavel, por exemplo, pode ter sido chamado há 20 anos, 30 anos atrás. Например, Павел мог быть призван там 20-30 лет назад. O irmão Daniel pode ter sido chamado, por exemplo, há 40 anos atrás. Ele teve uma experiência com o Senhor. 40 anos atrás, o Senhor chamou ele para a presença dele. Брат Даниэль, например, мог быть призван, например, 40 лет назад, а 40 лет назад он имел уже опыт переживания с Господом. E a boa notícia, irmãos, muitos estão sendo chamados hoje para a salvação. И очень хорошая новость в том, что сегодня многие призваны для этого спасения. E o Filho, né? E agora o Espírito Santo, porque nós fomos chamados para andar em santificação do Espírito. Но мы призваны были для того, чтобы быть в освящении, и быть в освящении от Святого Духа. E como o texto diz claramente, para em santificação do Espírito, para obediência e aspersão do sangue de Jesus. И как в тексте написано, что мы призваны при освящении от Духа к послушанию и краплению крови Иисуса Христа. Então vamos, assim, falar sobre o assunto. Qual a diferença, irmãos, entre derramamento do sangue e aspersão do sangue de Jesus?
Итак, какая разница между излиянием крови и краплением крови? Existe uma dúvida aí de muitas pessoas que não creem no clamor pelo sangue de Jesus. И есть сомнения у некоторых людей, которые не верят во взывание крови Иисуса, Porque realmente o sangue de Jesus ele foi derramado apenas uma vez. потому что кровь Господа Иисуса, она была излита только один раз. Sacrifício único, perfeito, que ele é suficiente para nós. Это была совершенно единственная жертва, которая достаточная для нас. Carne e osso, no terceiro dia, foi glorificado e o Senhor foi para o Pai. И на третий день Господь воскрес, и, будучи в прославленном теле, Он вознесся к Отцу. O sangue foi derramado aqui na terra. Но кровь была пролита на землю Его. O Senhor Jesus está lá à direita do Pai, para sempre intercedendo por nós. А сейчас Иисус рядом с Отцом, чтобы постоянно ходатайствовать о нас. O bom pastor não para de olhar para nós, ele não deixa de olhar, de vigiar todos os dias, a cada minuto, a cada segundo, ele está olhando para nós. И добрый пастырь Иисус, Он постоянно наблюдает за нами, смотрит за нами, как бы заботясь о нас все время. Каждую минуту, секунду Он за нами наблюдает, смотрит. E o sangue, é o sangue biológico que nós clamamos? И кровь, которую мы взываем, это разве биологическая кровь? Podemos encontrar o sangue lá em Jerusalém? Можем ли O мы там sangue найти biológico? эту биологическую Perdão. кровь, пойти в Иерусалим и найти ли ее? Não é isso, né, irmãos? O Senhor, são mais de 2000 anos, o sangue foi derramado, mas o sangue nos fala do o poder do sangue de Jesus, que não para de agir na nossa vida individual e na igreja fiel. Нет, биологическая кровь была излита еще 2000 лет назад в Иерусалиме, но говоря о крови, мы говорим о силе, которая есть в крови Господа Иисуса, действующая по сей день в наших жизнях и в церквях наших. Que sangue é esse, crianças? Que sangue é esse que estamos falando? É o Espírito Santo. И кровь, о которой мы говорим, также, дорогие дети, это Дух Святой. A vida que o Senhor Jesus derramou por nós, a vida, ele nos deu a vida dele para cada um de nós. Это жизнь, которую Господь излил для нас. Он дал эту жизнь каждому из нас. Na nossa igreja aqui em Brasília, uma família chegou com um problema muito sério. Однажды в нашу церковь здесь, в столице, в Бразилии, пришла одна семья с очень серьезной проблемой. A mãe estava muito doente, terrivelmente doente, a mãe da И família. мать в этой семье была очень тяжело больна, тяжело больна. E aprove ao Senhor colher a irmã. И как бы у сеньор Ela Жакулео, foi para o céu, foi para o céu, essa irmã. да, да, и эта сестра, она была взята уже Господом, она ушла в вечность. Essa família chegou na igreja para pedir uma oração. Eles não eram da igreja, mas eles foram pedir uma oração porque viram a porta aberta e entraram na igreja. И эта семья, она пришла в церковь в этой ситуации. Они не были частью этой церкви, но они зашли, потому что видели, что дверь открыта, и попросили молитвы в церкви у нас. Ninguém sabia o que estava acontecendo. O Senhor falou que ia fazer o impossível na vida deles. И никто не знал, что произошло в них, и Господь дал слово, что Он может совершить невозможное среди них. E o impossível aconteceu. Ela foi salva pelo Senhor Jesus. И ela Foi salva. O Senhor salvou. Ela foi salva e foi para a eternidade, para os braços do Pai. И Господь совершил такое вот, Господь совершил невозможное, то есть перед тем, как она ушла в вечность, Господь ее взял, она пришла к Господу, она приняла Господа. A família está consolada e todos os dias estão na igreja. И когда это произошло, семья, она получила утешение, что Господь ее забрал,
но она приняла Господа, и она, утешившись этим, продолжила посещать церковь, быть в церкви. Nós fomos orar por eles e o Senhor mostrou que a família tinha uma rosa vermelha que exalava um perfume muito agradável dentro da casa deles. И когда мы молились за них, Господь показал видение, что в их доме есть такая роза красного цвета, очень такая хорошая, и от нее исходил такой очень аромат яркий, большой. E o pastor falou assim: vocês entenderam? E falou para a criança: o que você acha que significa essa rosa e por que ela é vermelha? И потом пастор спросил: вы понимаете, что это значит? Это роза красная вот в вашем доме. E a criança respondeu: visitante, viu, Pablo? A criança respondeu: é o sangue de Jesus. И тот и ребенок, который был в этой семье, а эта семья как раз вот, это было видение дано было им, когда они пришли вот первый раз на служение, и ребенок ответил, удивительно, что он сказал, что это кровь Иисуса. Aí ele olhou para mim, olhou para o pastor lá e falou assim: pastor, você achou que eu ia errar, né? И потом, когда ребенок ответил, он такой посмотрел на пастора и говорит: пастор, наверное, я ошибся, когда так сказал, да? Meus irmãos, as crianças estão nos surpreendendo porque elas estão cheias do Espírito Santo. Но на самом деле ответ был верный, и дети, они удивляют нас, потому что дети именно, они исполняются Духом Святым часто. Uma família experimentando o luto, mas ao mesmo tempo experimentando a operação do Espírito Santo neles, na vida То есть, deles. как эта семья, которая проходила тяжелую ситуацию в жизни, при этом они были исполнены Духа Святого. Дух Святой действовал среди них и в них. Meus amados, a operação é contínua na vida da igreja. A, a, o Espírito Santo agindo em nós, ele vai acontecer até Jesus voltar. И Дух Святой постоянно действует среди нас, действует в церквях наших и будет действовать до момента возвращения Иисуса. Porque essa operação, ela faz parte da nossa salvação. Nós precisamos disso todos os dias. Потому что это действие, это часть нашей жизни каждого дня, это часть нашего спасения. E a palavra, então, essa palavra em Pedro fala em santificação para obediência. И дальше в слове про Петра мы читаем, что освящение от Духа к послушанию. Está muito claro para nós o exemplo que Jesus deixou para nós. Есть очень ясный пример, который Господь Иисус нам показал. Ele veio como homem, deixou o esplendor da sua glória e veio como homem. Иисус оставил свою славу и пришел как человек. Negou a si mesmo para fazer toda a vontade do Pai. И отвергнув самого себя, чтобы исполнить полностью волю Отца. Exemplo glorioso que o Senhor Jesus deixou para a igreja fiel nessa hora. Это славный пример, который Господь оставил для нас, церкви, этого последнего времени. O maior benefício da igreja é servir ao Senhor pela gratidão por tudo que Ele fez por nós. И наибольшая милость и благодать для церкви – это служить Господу в благодарности за то, что Он сделал для нас. Então vamos tentar aqui explicar a diferença. No tabernáculo, o sangue era derramado uma vez, o sangue do cordeiro era derramado uma só vez. Numa vez No tabernáculo. Pastor. Значит, кровь Иисуса, кровь изливалась в скинии. Então, no Velho Testamento, o sangue era derramado uma só vez e o sacerdote colhia numa bacia. То есть она там и изливалась один раз, получается, когда приносилась жертва, то есть из нее вытекала кровь, и эта кровь, она собиралась в сосуд священником. E ali, perdão, então naquela bacia que foi derramado aquele sangue, ele pegava aquela bacia com um isopo, tipo um galhozinho de
de uma planta e molhava ali e aspergia nos vasos, nos sacerdotes, no povo, aspergia daquele sangue. Мгм. И потом священник брал вот такой пучок исопа, такого растения, макал в эту кровь и окроплял народ, окроплял вот эти все принадлежности для храма, для скинии. Ou seja, o cordeiro lá, a vítima, derramou uma só vez e foi colhido ali na bacia. То есть здесь мы видим с вами, что вот эта жертва животное, она приносилась только один раз, и кровь его собиралась вот в этот сосуд. Mas a aspersão era ali, nos utensílios para usarem no templo, nas pessoas que estavam ali na congregação, no sacerdote, em tudo ali era preciso a aspersão do sangue. Но все, что находилось в скинии, священники также, все вот эти принадлежности скинии, они должны были быть окроплены этой кровью. Somente depois dessa purificação pelo sangue é que poderiam começar o culto e servirem ao Senhor. И только после вот этого очищения через кровь это могло быть использовано для служения Господу. Hoje também nós somos assim, nós somos vasos nas mãos do Senhor. И сегодня мы также с вами сосуды в руках Господа. Precisamos ser purificados quando nós cometemos uma falha. И нам необходимо иметь также очищение, когда мы совершаем какую-то неправильную вещь, какое-то согрешение. Então, irmãos, quando nós cometemos uma falha, e nós todos erramos, né? Quando cometemos uma falha, nós confessamos o nosso pecado e o sangue de Jesus nos purifica do pecado. И когда у нас есть это согрешение, а оно может быть у каждого, мы исповедуем этот грех и имеем очищение от Господа. E lá em João 2:1, primeira carta de João 2:1, diz assim: se alguém pecar, temos um advogado para com o Pai, Jesus Cristo, o justo. И в 1 Иоанна мы с вами читаем, что если кто согрешил, мы имеем ходатая Господа Иисуса перед Отцом, ходатая за нас. Então, o Senhor Jesus, ele fez isso para nos justificar perante o Pai, derramou seu sangue, a sua vida, esse recurso glorioso, maravilhoso. Não podemos lançar mão, não podemos deixar de lado esse recurso. Sem isso, não temos como viver na presença do Senhor. Итак, Господь Иисус, Он дал нам этот чудесный ресурс, свою кровь для того, чтобы оправдать нас перед Отцом. И мы не можем оставить этот ресурс. Очень важно, чтобы мы его использовали, и он был в наших жизнях. Tem pessoas que falham ali, mas tem pessoas que carregam a culpa por anos, culpa do passado, fica carregando aquilo quase que a vida toda. Есть люди, которые годами носят какую-то вину за проступок и не освобождаются от этой вины, но тянут этот груз уже годами, десятилетиями. Mas quando descobre que o sangue de Jesus tira toda a nossa culpa, ele tira o nosso pecado e aquela culpa que está dentro de nós, na nossa cabeça, na nossa mente, o Senhor tira isso pelo sangue de Jesus. Ну как чудесно понимать, что кровь Господа Иисуса, она удаляет не только грех nаш, но и вину, да, вот это осознание вины в нашем разуме, сердце. Это чудесно, слава Богу. E quando o Senhor faz isso conosco, nós temos toda alegria e gratidão para servir ao Senhor. И когда Господь это делает, у нас есть радость и великая благодарность служить Господу. As igrejas em Kiev e Samarcã têm o poder do sangue de Jesus para tirar toda a culpa. И церкви в Киеве, в Самарканде имеют этот чудесную благодать, этот ресурс, чтобы всякое согрешение оно удалялось. Nós agora temos plenas condições de servir ao Senhor até Jesus voltar. И сейчас у нас есть все необходимое для того, чтобы служить Господу Иисусу до того момента, когда Он вернется. Como entender esse amor tão glorioso de Deus que tira a nossa culpa e nos dá o presente de estar na presença dele para sempre? И как чудесно понимать этот великий дар, этот подарок, великую любовь Господа,
когда Он забирает, удаляет наш грех, нашу вину, чтобы мы могли быть в Его присутствии. Pavel, posso pedir mais um texto? João 7, do 37 ao 39. João 7, 37 a 39. Еще один текст, Иоанна 7 глава, с 37 по 39 стихи. Иоанна 7, 37, 39. 37 e 39 versículos. Isso. Por Podemos favor, ler? Pavel. Давайте прочитаем. Последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил, говоря: «Кто жаждет, иди ко мне и пей. Кто верует в меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой». Сие сказал он о Духе, которого имели принять верующие в Него, ибо еще не было на них Духа Святого, потому что Иисус еще не был прославлен. Аминь. Amém. Quem tem sede, vem a mim e beba, não é esse? Sim, sim, pastor. Isso. Então, meus amados, depois do Senhor Jesus ter sido glorificado, seu corpo dele foi glorificado e subiu ao Pai, depois disso, ele deixou o seu Espírito Santo. После того, как Иисус воскрес и был в прославленном теле, Он вознесся к Отцу, но Дух Его Святой, Дух Святой, Он сошел на церковь. Ele falou para os discípulos: ficar em Jerusalém, porque do alto vão receber poder do alto. Он тогда сказал ученикам: не отлучайтесь от Иерусалима, потому что вы облечетесь силой свыше. Depois dele ter sido glorificado na ressurreição, o Espírito Santo foi derramado lá em Pentecostes. И после того, как Иисус был прославлен в воскресении своем, Дух Святой, Он сошел в день Пятидесятницы. E esse Espírito Santo está agindo na igreja até hoje, meus irmãos, não cessa. Sempre o Senhor está operando em nós com o seu Espírito. И Дух Святой с этого дня действует до сего дня в церкви, не прекращая свое действие в нас, в церкви Его, слава Богу. Meus amados, foi por isso que Jesus morreu por nós. И, дорогие братья и сестры, это то, почему Иисус умер за нас. O projeto de salvação continua vivo na igreja. Чтобы проект спасения продолжался до сего дня, чтобы он был жив среди нас. O Senhor Jesus morreu para perdoar os nossos pecados. Иисус умер, чтобы простить наши грехи. Jesus morreu para tirar a nossa culpa diante de Deus. O acusador fica apontando o erro, mas o Senhor Jesus morreu para tirar a nossa culpa diante de Deus. Иисус умер для того, чтобы, несмотря на то, что есть обвинитель, который указывает пальцем на нас, но Иисус умер для того, чтобы эту вину забрать, чтобы она была удалена. Nós sabemos bem quem é o acusador, que fica apontando a culpa para nós, a nossa culpa. И мы очень знаем, кто есть обвинитель и кто указывает как пальцем на нас, да, что мы виновны. Mas pela fé no poder do sangue de Jesus, nós somos purificados, perdoados e justificados. Но по вере в кровь Господа Иисуса мы очищены, мы освящены от этого. E meus irmãos, também o Senhor Jesus se entregou por completo até a morte de cruz. И Иисус, Он, por favor, repita, pastor, essa frase. O Senhor Jesus se entregou por completo, né? Ele foi totalmente, o holocausto, né, Pavel, totalmente queimado. Ele se entregou por completo na cruz por nós. Да, Иисус полностью всего отдал, всего себя отдал на кресте, как жертва всесожжения, полностью был отдан Он. Um exemplo para oferecermos a nossa vida em holocausto, em sacrifício vivo ao Senhor. И это также пример для нас, чтобы мы нашу жизнь приносили Господу как жертву всесожжения. Praticar o evangelho significa renunciar àquilo que eu gosto, renunciar àquilo que atrapalha a comunhão. То есть на практике это означает отвергать то, что может мне нравиться, но то, что мешает или мешает общению с Господом, нарушает это общение. Paulo fala muito sobre morrer para essa vida, para mim mesmo, para o pecado, e viver para Cristo. Павел много говорит и пишет об этом, умереть для себя, да, и для этого мира, для этого греха, но чтобы жить для Иисуса Христа.
O sangue de Jesus traz comunhão e paz com Deus. И кровь Иисуса, она приносит мир и общение с Богом. O nosso Senhor Jesus, ele teve sede na cruz, sede da alma. И наш Господь Иисус, Он восполняет, умерев на кресте, Он восполняет вот эту жажду души нашей. Quando ele disse, tenho sede, não era sede de água, não, era sede do Deus vivo, porque ele ficou ali sem comunhão com Deus. Naquele foi o único momento que ele ficou sem comunhão com Deus. И сам Господь Иисус, когда был на кресте, Он говорил там жажду, да, но это пророчески говорило о жажде по Господу, жажде души по Богу. Todo o pecado do mundo estava nos seus ombros, sobre os seus ombros. И в тот единственный момент Он остался без общения с Отцом, потому что весь грех мира, он был на Его плечах в этот момент на кресте. Por causa do meu pecado, do seu pecado, Deus virou, o Pai virou o rosto, não Из-за abandonou Jesus. из-за моего греха, твоего греха, Отец, Он отвернул лицо от Иисуса, как бы отвергнув Его в тот момент. E quando Deus abandonou Jesus, ele olhou para nós. Но когда Он, как отвернувшись от Иисуса, Отец посмотрел на нас. Nós estamos aqui para adorar o seu nome por tão grande salvação. И для того, чтобы мы могли сегодня поклоняться и прославлять нашего Небесного Отца за это чудесное славное спасение. Meus amados, quando nós alcançamos esse perdão, nós passamos a louvar igual as crianças de Samarcã. И мы, когда достигаем этого спасения, мы начинаем славить Господа, прославлять Его, как дети в Самарканде в том числе. Concluindo, irmãos, no tabernáculo, lá no Velho Testamento, tudo era purificado com sangue. И в Скинии, в Ветхом Завете, все освящалось, очищалось кровью жертвы. Do mesmo, também hoje, o crente precisa ser purificado pelo poder do sangue de Jesus. Также и сегодня верующий, он нуждается в том, чтобы быть очищенным через кровь Господа Иисуса. Pela aspersão do sangue de Jesus contínuo na nossa vida, nós andamos em santificação do Espírito. Через постоянное крапление крови Иисуса в нашей жизни мы ходим в освящении Духа Святого. Nós somos separados. O Senhor nos tira do pecado e do mundo para viver, para servir a Deus. Мы отделены, Господь отделяет нас от греха и мира для того, чтобы мы могли Ему служить. Não é apenas abandonar o pecado, é abandonar o pecado e servir o Senhor, servir a Deus. Не только просто отвергнуть грех, но отвергнув грех, служить Господу. Na obediência à vontade de Deus, И быть в послушании воле Бога, praticando a palavra viva живя и практикуя живое Слово, e vivendo em santidade. и живя в освящении. Que o Senhor possa abençoar nossas vidas com essa palavra. Да благословит Господь нас через это Слово. Pastor Zafar. Передаем слово пастору Зафару. Eu tenho uma visão, né? Есть видение. Pastor Zafar, tem uma visão. Pediu, pastor Nário, por Было favor. Было видение. Amém. Amém. A paz do Senhor, irmãos. Мир Господа Иисуса, братья и сестры. O Senhor me deu uma visão que durante a mensagem eu via que três gotas de um medicamento era colocado na boca de todos os irmãos, sem exceção. Eu via da criança ao idoso. Во время слова было показано видение, что 3 капли лекарства было дано каждому, кто находился в собрании, без исключения, от ребенка до взрослых. И эти капельки, они упали в уста, да, в рот. Eu via um grupo de irmãos que estavam tristes e ao tomar esse medicamento havia alegria.
И была показана также группа братьев-сестер, которые были печальны, но когда они получили вот это лекарство, они возрадовались. Então, esse medicamento ele atuava no interior, no coração dos irmãos e trazia alegria, essa é a visão. И то есть действие этого лекарства, оно было внутри братьев-сестер, оно достигало сердца и приносило радость. И видение закончилось. Amém. Vou dar aqui o que eu entendi, depois o pastor Zafak pode completar. Acho que o pastor Edilson não está mais não, né, Nath? Teve que sair. Deixa eu ver aqui se ele está aqui. Bom, irmãos, então, o senhor está mostrando aí, essas 3 gotas, é a operação completa do Pai, do Filho e do Espírito Santo nas nossas vidas. То есть 3 капли обозначают вот эту полноту действия Троицы, Отец, Сын и Дух Святой в жизни нашей. E nessa ação do Senhor, o que traz para nós no coração é alegria, é paz verdadeira. И результат этой работы, этого действия – это радость, это истинный, настоящий мир. E essa alegria, meus irmãos, só nos leva a fazer uma coisa: glorificar o Senhor e servir a Ele por tão grande salvação. И эта радость, она нас приводит к одной вот этой вещи – прославлять Господа, благодарить Его за то великое спасение, данное нам. Senhor Deus, nós clamamos pelo poder do sangue de Jesus. Господь наш Бог, мы взываем о силе, которая в крови Господа Иисуса. Envia um anjo, Senhor, ali a cada lado dos irmãos de Kiev. Пошли, Господь, ангела каждому брату и сестре, E livra o Senhor dessa guerra. и избавь, Господь, от войны этой, Que haja um cessar-fogo, Senhor, nesse momento. чтобы война и этот огонь, он прекратился, Господь. Preserva os lares, as famílias. Сохрани, Господь, дома, семьи, Que nada venha faltar aos teus servos, ó Deus. и чтобы никто из Твоих слуг ни в чем не нуждался. É a nossa oração. Senhor, protege-os. Сохрани и защити, Господь, их. Também oramos pelos irmãos de Samarcã. И также мы молимся за братьев и сестер в Самарии, Que essa palavra fique nos seus corações, ó Deus. чтобы это слово, оно осталось в их сердцах, Господь. Que cada família seja abençoada pelo Senhor. Чтобы каждая семья была благословлена Тобой, Господь. Nós oramos e te glorificamos por este culto, ó Deus. Мы молимся и прославляем Тебя за это служение, Господь. Por toda a operação do teu Espírito Santo. За каждое действие Твоего Святого Духа. Recebe, Senhor, este momento na tua presença, Senhor. Прими, Господь, в Твоем присутствии этот момент служения. E em teu nome nós dizemos И во имя Твое мы говорим, que a graça do Senhor Jesus, что благодать Господа Иисуса, o amor de Deus Pai, любовь Бога Отца, a comunhão do Espírito Santo, общение Духа Святого, repouse sobre vós, amados irmãos, да пребудет со всеми вами, возлюбленные братья и сестры, desde agora e para sempre. Amém. сейчас и во веки. Аминь.